Друзья, в следующей части выпуска я предлагаю поговорить с нашим коллегой, другом Иваном Капсамоном, журналистом, который сейчас находится на фронте. С ним мы поговорим о ситуации, соответственно, на фронте. Безусловно, Иван будет говорить только от своего личного имени, без привязки к армии. Но об этом скажет сам Иван. Иван, приветствую тебя. Добрый день, Михаил. Рад слышать, видеть. Давно не Мы тоже общались. тебя рады. Мы тоже тебя рады видеть, Иван, рады видеть. Как самочувствие, как настроение? Настроение боевое. Да, действительно, я уже выступаю сегодня, скажем, немного в другом облике. Но опять-таки, ты правильно подчеркнул. И хочу еще раз тоже я об этом сказать, что да, сейчас я нахожусь в вооруженных силах Украины, но наше общение, анализ, который будет в данной передаче, то это будет происходить сугубо как мое личное мнение и моя оценка тех событий и тех вопросов, которые ты поставишь. Безусловно, знаешь, наш главный принцип не навредить, да, что называется, да, то Да. есть как бы мы в этого принципе придерживаемся. Ну, Иван, наверное, начну с самого главного вопроса, который интересует всех. Что происходит на фронте? То, что мы видим, это уже можно назвать контрнаступлением или только подготовкой к нему? Ну, собственно, даже наш верховный главнокомандующий, президент страны, он говорил о том, что происходят контрнаступательные действия. То есть та операция, о которой очень много говорят и в Украине, и во всем мире, она постепенно набирает обороты. Ну и здесь, конечно же, очень важно, чтобы понимать, что это не махание шашкой, как там в каких-то былых временах, когда по зову там все бегут вперед в атаку, задействуют все силы и средства. На сегодняшний день украинская армия действует достаточно грамотно. Существовала достаточно длинная подготовка к контрнаступлению. Ну и как мы видим, сегодня все спикеры вооруженных сил Украины говорят о том, что контрнаступательные действия набирают обороты. Даже по официально заявленным объявлениям мы видим, что освобождаются отдельные населенные пункты в Донецкой области. Это говорит о том, что контрнаступательные действия действительно идут, они набирают обороты, и я думаю, что в дальнейшем мы будем видеть большее наступление с большей силой. Об этом, собственно, и подчеркивают наши официальные лица. То есть ведется такая грамотная работа с целью для того, чтобы сохранить максимально личный состав, сохранить технику, при этом добиться максимально успехов по освобождению украинской территории. Плюс не надо забывать, что все-таки враг тоже имел возможность за это время, пока Украина готовилась, подготовить свои оборонительные сооружения. Они действительно подготовили несколько линий обороны, окопались большие у них, скажем так, сооружения, которые нацелены на то, чтобы защищать или, скажем, удерживать ту территорию, которую они оккупировали. Поэтому цель украинской армии здесь действовать очень грамотно и найти те моменты, куда можно ударить. То есть можно сегодня наблюдать, что украинская армия активизировалась по достаточно длительному фронту. И как раз это делается для того, чтобы выявить слабые места противника, где просядет их оборона, где найдется та брешь, где можно сосредоточить основной удар. Но при этом я уверен, что в нашем военно-политическом командовании имеются разные планы, они, собственно, об этом и заявляли, разные планы на разные случаи действия противника. То есть идет достаточно сейчас такая борьба шахматная, даже я бы назвал, как со стороны противника, а тем более с нашей стороны, по выявлению тех слабых мест противника и той точки, а фронт очень длинный, очень большой, где бы можно было сосредоточить основной удар. И я думаю, что мы в ближайшем будущем
это увидим. Иван, ты немножко пропал. Иван вернулся, да? Ты закончил мысль на том, что протяженность фронта очень большая, и в ближайшее время мы увидим, где будет сосредоточен основной удар. Я правильно понимаю, да? Да, если такой делать определенный итог сказанному, то действительно фронт очень большой. И на сегодняшний день идет такая достаточно активная разведка боем для того, чтобы затем сосредоточить основной удар украинской армии. Но даже сегодняшняя разведка боем, она, как мы видим, достаточно успешна. Хорошо, а вот подрыв Каховской ГЭС, как он повлиял на ситуацию на фронте и потенциал ВСУ на контрнаступление? Он каким-то образом сказался? Как ты видишь это? Ну, да, он сказался, но, скажем, он, возможно, сыграл более такую тактическую роль для противника, потому что стратегически он не решит ихний вопрос удержанием оккупированных территорий. А как раз цель их действий и вот этого экоцида, который они устроили в Херсонской области, как раз направлен на то, чтобы удержать контрнаступление украинской армии в Херсонской области, то есть форсирование Днепра, переход на левый берег украинской армии. То есть сейчас, когда вода разлилась, конечно же, это сложно сделать, но при этом не надо забывать, что рано или поздно вода сойдет, и земля все равно высохнет. Ну а вторую цель, которую они ставили перед собой, конечно, это более такой глобальный, то есть таким образом показать, что они обезбашенные на голову, не особо, скажем так, вообще задумываются о том, что происходит вокруг, и им все равно на эти территории. То есть показать, что они готовы на все ради того, чтобы усадить украинскую сторону за стол переговоров. Но я думаю, что это им не поможет. То есть, как уже было сказано нашим руководством, что переговоры с противником невозможны до того случая, пока они не уберут свои войска с украинской территории и свою технику. Поэтому, конечно же, то, что они совершили очередное преступление в Херсонской области, это да. Но это вряд ли им поможет решить их преступные задачи. Хорошо, Иван, а вот с российской стороны, кто воюет? Это ЧВК, это регулярные части российских войск, мобилизованные? Кто там противостоит? Ну, там же сборная солянки, то есть они уже воюют достаточно долго. Конечно, изначально это были регулярные войска, в том числе срочники, мобилизованные. Затем, когда в их безуспешной так называемой спецоперации регулярные войска были перемолоты в основном, то, конечно, появилось больше мобилизированных, срочников в том числе. Их подготовка, естественно, и готовность воевать уже более низкая, чем это было раньше. Соответственно, на сегодняшний день там такая сборная солянки. Ну и затем, примерно год назад, подключились и ОПГ Вагнера, которые сосредоточились там в основном вот на бахмутском направлении. И мы видим, каких успехов в кавычках они добились, там положив десятки тысяч своих наемников. То есть это такая вот сборная солянки, то, что они могли у себя собрать любыми средствами, как-то их подготовить для того, чтобы кинуть вперед и за счет вот этого мяса попытаться захватить хоть какие-то еще территории. Но вы посмотрите, сколько они долбились только в этом Бахмуте. То есть потребовалось для этого там 7 или 8 месяцев, чтобы они взяли город, и то не до конца сравняв фактически его с землей. Вот это и есть их успехи. Поэтому та сборная солянка, которая у них есть, навряд ли она приведет к успеху в наступательных действиях. А в оборонительных, да, они окопались, они будут там держаться сколько смогут, но мы верим в успех украинской армии, что мы сможем проломить эту оборону и освободить свои земли.
Ну, там новость прошла о том, что на запорожском направлении там российские войска оказывают ожесточенное сопротивление, но мы так понимаем, что это в том числе из-за того, что с Херсонского направления удалось перебросить туда войска после подрыва Каховской ГЭС. Как ты оцениваешь эту ситуацию? В том числе, да, это позволило им перебросить часть своих войск. Кстати, они потопили часть своих войск, которые стояли на первой линии обороны. Ну да, им это В Херсонской позволило... области, да? В Херсонской Да, в области. Херсонской области. Но при этом это позволило им часть войск перекинуть. Но у них там сосредоточена достаточно большая группировка. То есть мы должны понимать, что даже если их армия там сейчас не имеет ту боеспособность, как это было раньше, но мы должны понимать, что достаточно большое количество сейчас российской армии сосредоточено на украинской территории. И вот эта массовость, при этом, как я уже сказал, конечно же, они выстроили несколько эшелонов обороны. То есть все равно, даже чтобы пробить это, то необходимо большие достаточно усилия. Поэтому, я думаю, конечно, они будут там стараться держаться, но украинская армия будет делать свою работу. Безусловно. Вот этот вот конфликт между группировкой Вагнера, да, и Минобороны РФ. С твоей точки зрения, это постоянное, непрекращающееся ИПСО или там действительно есть конфликт? Я думаю, что это и то, потому что дыма без огня не бывает. То есть вот эти противоборствующие группировки, которые там можно наблюдать и которые мы видим, которые себя проявляют, они уже борются за будущее власти в России. Однозначно данная конкуренция у них существует, и они это выплескивают в публичную плоскость, особенно со стороны того же главаря ОПГ «Вагнер», который делает очень резкие заявления в адрес Минобороны, там, политического руководства и так далее. И наверняка он имеет поддержку, в том числе и среди политического руководства России, то есть отдельных кланов. То есть пошла такая внутренняя грязня среди российской так называемой элиты на фоне, скажем, тех неудач, которые они терпят на фронте. Потому что, давайте вот вспомним, даже недавно такой ярый там имперец и шовинист, как Затулин, он сказал о том, публично заявил, что задачи России, которые она ставила там во время этой так называемой спецоперации, они все провалены. Константин Затулин, да, по-моему, депутат Государственной Думы? Да, он депутат, и, кстати, еще в былые времена неоднократно он, можно даже сказать, постоянно светился на украинских телеканалах, и тут играл такую подрывную роль в Украине, то есть, естественно, он продолжает в этом направлении свою работу. Так это как раз он в открытую заявил, что все задачи, которые они ставили во время спецоперации, провалены. И на фоне этого вот начинается вот эта внутренняя грязня, которая, конечно же, скажем так, на руку Украины, и она будет набирать обороты ввиду тех неудач, которые у них есть. То есть это такой подрыв с середины самой России. Я думаю, они сами это понимают, но это уже объективные процессы, их удержать не будет возможно. Чем больше будет проигрывать Россия в этой войне, тем большую смуту мы будем наблюдать в середине данного террористического государства. Хорошо, а вот ты говоришь и то, и другое. Вот если говорить об ИПСО, какие элементы ИПСО мы здесь наблюдаем? Как бы они пытаются убедить, что там все так плохо, как бы, или что? Возможно, тут, не знаю, насколько это можно называть ИПСО, тут, наверное, больше такая информационная игра со стороны этих противоборствующих групп. Но она направлена куда? Пытаются... На внутреннюю аудиторию или на внешнюю? Это игра информационная? Я думаю, что оно в первую очередь наверняка направлено на внутреннего потребителя. И в том числе, скажем так, показывая вот этим внутренним игрокам, как бы на что способны они сами, то есть какими ресурсами они обладают. Вот у нас там есть свои информационные ресурсы, с помощью которых мы в том числе будем
бороться за власть. Ну и наверняка, в том числе, там это направлено и на внешних игроков для того, чтобы показать, что у нас есть определенные ресурсы и сила для того, чтобы вести эту внутреннюю борьбу за власть. Окей, то есть на боевой дух ты говорил, что российских солдат это не очень как бы так влияет. В чем смысл им тогда участвовать в этой позорной войне? Как бы, если все валится, как бы, да, цели не достигнуты и как бы непонятна перспектива. Понятное дело, что Украина нет другого выхода. Украина будет стоять и будет отвоевывать свои территории. Им это зачем? Ну, просто надо понимать, что те люди, которые воюют в составе вооруженных сил России, они изначально и давно находятся в определенной такой, авторитарной информационной капсуле. То есть их информационно готовили к тому, что здесь там бандеровцы, которых неонацисты, которые необходимо там уничтожать, освобождать Украину и так далее. То есть им это вбивалось годами в голову, и понятно, что до сих пор это тоже существует. То есть они находятся в вот этой капсуле, и находясь зазомбированными, они продолжают как бы идти вперед, вот воюя в этой рабской армии. То есть это рабская психология. Она существовала в истории во всех тоталитарных режимах. То есть люди, которые находятся вот в такой рабской армии, они будут выполнять эти приказы. Очень немногим удается, скажем, освободиться от этой психологии. И мы можем наблюдать, что определенные граждане России, как воюют сейчас в составе Легиона Свобода России там, или РДК, которые также являются российскими гражданами, но при этом люди ориентируются, что происходит в России, что происходит в Украине и в мире. У них абсолютно другая позиция. Ну а тех людей, которые сегодня воюют в составе вооруженных сил России, конечно, это можно назвать пушечным мясом. И вот в некоторой степени они сами себя вот загнали в это рабство. Хорошо, а вот это потенциал этого РДК и Легиона Свободы России, как бы есть у него с своей точки зрения, да, привлечь на свою сторону как можно больше, начнутся они просыпаться? Потому что это, очевидно, какая дверца для тех, кто не согласен с тем, что происходит в России. Понятное дело, что мирным путем этот режим свергнуть не смогут внутри России, да, то есть как бы и военный путь это один из таких, и РДК, и Легион Свободы России один из таких инструментов для этого. Ты видишь потенциал в этом инструменте дальше? Ну, я думаю, что этот инструмент достаточно перспективный, потому что все-таки мы видим действия данных структур, то есть они набирают обороты. Туда продолжают приходить люди, граждане России, в их состав. То есть если бы они не имели какой-то бы действенный эффект, мы бы не видели их результаты в той же Белгородской области. Мы видим те результативные рейды, которые они совершают. И я думаю, что с тем, как будет ухудшаться положение российского режима, ухудшаться положение российской армии, то данные подразделения, они будут получать возможность подпитываться новыми военнослужащими, которые будут воевать в данном подразделении. То есть перспективу в этом я вижу, тем более, что они все-таки имеют определенную поддержку со стороны там свободных стран для того, чтобы вести иметь инструментарий для того, чтобы вести борьбу с российским тоталитарным режимом. Иван, я благодарю тебя за то, что пришел к нам в эфир, нашел время. Будем рады видеть тебя еще у нас в ближайшее время, когда у тебя будет возможность. Спасибо большое. И удачи. Удачи ВСУ и слава Украине. Героям слава. Спасибо, Михаил. До новых встреч.